возвращается. Едем в следующий замок. Мирский замок. Мне очень понравилось. Не свежо. Аж дух захватывает. Но дождь не дал насладиться. Вон там стояночка маленькая, там одно свободное место. О, ливень, блин. А, это сувенирная лавка. Пошли быстрее, пока дождь не начался. Вход свободный, что ли? Да, пошли пока не. Какие-то экскурсии одни тетки. Целые автобусы. За бюджетные деньги катаются. Наверное, да? Ну. Но высокий. Замок. Лифта же там нет. Не знаю, навряд ли. Видишь, прожектор, наверное, ночью красиво подсвечено. Ой, как хорошо, дождь перестал. Я думала, никогда не прекратится. Бог услышал мои молитвы. Хороший я подарок сделала тебе на день рождения. Да. О, смотри, остров там прямо. Альпийская горка. Можно туда подняться. Можно по парку обойти. Высоченный. Что-то едой запахло. Где-то столовка. Слышишь? Да. Запашок пошел. Наверное, ты кушать хочешь. Я не знаю. Они как-то эти котлетки рыбные. Вот тут уже стоят. Только я еще не знаю, что бы я кушала. Я бы сейчас жаберки по-старопольску.
наверное. Вон, видишь, экспозиция археологии. Предметы и фрагменты, относящиеся к 16-му, началу 20 века. Там они лежат за стеклом. Всякие штучки. Кирпичи. Черепки керамические, что-то еще. И чипсы. Вот это точно к археологической раскопке. Темно так. Интересно, как мой айфончик справится? Чем? С пасмурной погодой. Большой этот замок. Тоже нехилый такой, да? Жили шикарно. Дети кричат. Наверное, в башню лезут. И орут, как резаные. Ой, сплошные фотосессии. Пипец, прямо все красотки. Вход, по-моему, бесплатный. Сейчас начинается. Да, платно. Передохнуть нам дал 10 минут. Вход бесплатный. А музей, наверное, платный. А внутренний дворик бесплатно. Что-то не поняла, где он делся. Куда он пошел? А церковь это надо выйти и туда, да, пойти? И я здесь не хочу. И я здесь не хочу. Нет, не знаю. Вера, Вера. Все, я пошел сюда. Вера, да. А то Вера. Нет. А матрешки тут при чем? Вот это вот я не ожидала. Солдатики. Вышиванки.
Смотрела шаванки. Можно я тут? Подбирай свой камушек. Это мир. Я люблю мир. А мы возвращаемся домой. Смотрите, что творится. И сплошным потоком. Как мало. Пиздец. Погода. Вот как не повезло.